І це поміщення без, без приватизації зовсім приватизації, тому, да, тому що в лікарняних закладах і в закладах освіти люба приватизація заборонена законом. Тому, не тобто, то есть, вони знают, тому вони ведуть мову про довгострокову оренду. Есть, вони що там не ремонтували, вони повинні ж якимось чином його повернути що 10-15 ні, 49 років – це вже концесія, а концесія – це зовсім інші умови, це зовсім інші. Ви сказали, що є, що раз два заявника, ви об'язані? Так от, Ми об'язані, тому, тому? Да, тому що вони офіційно зареєстровані, і одна, і друга. Ми розглядали нашу заяву, що стосовно взяти варіант, що знаходиться по Дімина Крошенка, Площаю 450 Що ви пропонуєте? Ні, тоді було прийнято рішення комісії зробити виїзне. Ми зробити. з членом комісії виїхали туди. Ще раз роздивилися, подивилися. Знову була присутня Тетяна Іванівна. Да -да. О, вона теж була там, Олександр Михайлович був головний лікар. Ми походили, подивилися. Тобі, в Ну зараз uh, змінилися обставини, скажімо так. Змінилися після того, це пройшла неділя у нас. Mm -hmm. yeah. да, так. Ні, Ні. дві. За цей час надійшла ще одна заява. <laughs> е, це ж від... Медсоюзу. Тому ми, е, якщо у вас є додатково щось то сказати е, на свою користь. З приводу надання в оренду. можна, ну вже ж ви все це розказували, тому що згідно закону, якщо поступить ще одна заява, і вона офіційно зареєстрована, а вона дійсно офіційно зареєстрована, ми можемо її показати вам, щоб ви не сумнівалися в цьому. Тому, скоріше всього, скоріше всього, по логіці комісія повинна прийняти рішення і по закону, так, винести це приміщення на конкурс. И в честной борьбе на конкурсе, в присутствии членов конкурсной комиссии, скорее всего, что будет. Ну просто даже по логике вещей это лучше, чтобы потом не было взаимных обвинений. Там. -то, в То есть есть два претендента. То есть условия будут вам предложены, какие надо сделать. И вы честно или я принимаю такие условия. Да, и... ну, чтобы не было вопросов, она действительно официально зарегистрирована 11.04.2014. То есть на сегодняшний день практически на мое письмо ответ следующий, что как бы связан связи с, с... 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 надходжением и заявы, да. у нас будет, вероятно, всего код. еще конкурс. Ясно. Ну, ну, а что? Я, собственно говоря, могу только повториться, буквально сказать несколько слов, если вы позволите. Да, очень коротко. Потому что, ну, хочу начать с того, что мы сегодня живем в то время, когда у нас есть дефицит бюджета. Кошкик не хватает, так? Да, кошки, да, кошки, да, кошки, да, кошки. Да. кошки у нас и как областных, так не хватает, и не и мирских. Это по-перше. по у нас на сегодняшний день есть государственная программа. И не случайно, потому что эта государственная программа носит такой стратегический характер, которая связана с борьбой с туберкулезом. И именно диагностическая технология, вот то что мы предлагаем, именно диагностический центр построить, это как раз является решением этих очень серьезных проблем, потому что всегда во все времена борьба с туберкулезом была очень серьезной. То есть это очень важный вопрос, и особенно это важно в свете того, что сегодняшнее рентгеновское оборудование, которое сегодня стоит во всех взрослых больницах, в детских больницах, особенно в детских больницах, оно уже выработало свой двойной, тройной ресурс. То есть там колоссальнейшая идет нагрузка лучевая на деток. То есть мы облучаем наше подрастающее поколение. С другой стороны, диагностическая точность этого исследования совершенно недостаточная. Поэтому пар этого оборудования нужно нам менять. И тот диагностический центр, который сегодня построенный на Веретиновке, это капля в море. И он, конечно, это большое достижение, да. Это хорошо для нашего города и для области, ну это же областной центр. Ну и для города, как правило, это все равно и городские жители там обслуживаются, но этого мало. И это только лишь сейчас сказал об одном, о том, что рентгеновская технология, рентгеновское исследование органов грудной клетки лишь только. А туберкулез бывает не только органов грудной клетки. Он бывает и костей, да, правильно. Он бывает и почек. Он бывает и головного мозга, мингиды, туберкулезной теологии. И для того, чтобы комплексно диагностировать, даже вот этот маленький, но очень важный раздел, а таких разделов очень много, я не хочу сейчас останавливаться, вы просили кратко, коротко, да, я не буду останавливаться на проблеме мамологии, я не буду останавливаться на том, что мама, которая приводит за ручку ребеночка в детскую поликлинику, у нее что должно быть? У нее должна быть здоровая молочная железа, а если там рак? И хорошо, если этот рак можно диагностировать на первая стадия, первой степени. Абсолютное полное излечение. То есть его можно прооперировать и все. Минимальная операция, косметика сохранена. Женщина эмоционально, эстетически и физически здоровая, и все хорошо. Это важно. Но это вкратце. А для того, чтобы это комплексно, этот весь вопрос будет, это нужны КТ, МРТ и то, что все, все, то, что я отразил. Ну и это не получается без денег. То есть нужны вот те инвестиции, Хотя бы такие. Хотя бы, да. Можно больше. Хорошо. Так что, ну, спросите меня еще что-нибудь, я скажу. Нет, ну мы же тогда и, вот, и, и выезжали. А, еще, да, еще выезжали. один, еще один, один важный вопрос. Вот, да. <клёх> я только что ну, в коридорчике с медсоюзом поговорил. Вот человек хочет заниматься деткой. Так у нас же есть сегодня огромнейшая Ты больница огромнейшая больница, детская областная больница. Там главный врач сейчас новый. И, по-моему, она очень даже не против для того, чтобы там кто-то зашел и что-то сделал для этой больницы. Площадей там, ну, на хорошей машине среднего класса можно ездить. Поверьте, там, если без этого навигатора, можешь потом это, с голоду, без воды погибнуть, не найдешь выхода. Там площадь такая, что дай Боже. Пожалуйста, бери там детей развивать, там же дети со, всего, со всей области приходят, стационар, вся инфраструктура под боком. А что здесь на Демяна Короченко? Никакой инфраструктуры. Чем ты будешь диван на зиму поставить? Не, ну давайте, давайте сейчас пообсуждаем этот вопрос. Берется. Ну, ну послушайте, меня интересно же говорю. Ну, берется, ребенок, приводит, мама. А он не обследованный, на чем мы его обследуем? А ему реабилитацию делать. А что такое реабилитация? Это все, практически реабилитация на 90% построена на физиопроцедурах, которая является противопоказанием. А вот вдруг там онкологическая патология или тот же самый туберкулез. Это, это, это же серьезное дело, это же не лечение, а человек его гробит. Вы ж понимаете? А там есть эта инфраструктура, там, пожалуйста, вперед. С одной стороны, диагностический центр построенный областной. Ну как-никак, там все есть кроме магнита. Там все есть кроме магнита, там достаточно солидно все сделано. Вот. А с другой стороны, педиатрическая огромная клиника, где все си сидят люди, кандидаты. которые имеют первую, высшую категорию, кандидаты медицинских наук, там же еще есть и кафедра. Пожалуйста. Скажите, а можно вам один вопрос? Пожалуйста. Задать? Ну, вот это, конкуренты или не конкуренты? Спасибо. но... Партнеры. Нет, союз. Вы ну, знаете, я... Ну, ну, я... Один из первых на этом всем рынке, когда еще про медицину частную никто не знал, я это все начинал. Поэтому я как, как ветеран этого дела хочу вам сказать, в медицине это интеллигентный бизнес. И кто конкретно перестает быть интеллигентом, это уже оно все потом погибает, это проверим. Это интеллигентный бизнес. Я считаю, что в этом деле конкурентов... Нет, это там, где, знаете, за... Не в нефтяную скважину там наверное конкуренты а? Не, я я к чему это я но к чему говорю, части спла, я что, Смотрите, ну вот именно у вас такая сфера очень важная и ага. деликатная да вот как вы говорили у вас да, взаимоотношения там могут, да, да. как минимум интеллигентные да? да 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 ну вот вы говорили про областную больницу так может стоит вам поговорить между, между собой, между собой? Думал, если, да, если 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 будет. да я -то только -то... что с ними говорил, я говорю, подожди, дорогой, ну ты собираешься заниматься реабилитацией, как ты это себе представляешь? Я пишу научные книги, работы, врачей учу со всей Украины и за Украину, я только что прилетел с другой, другой, страны, там я учил людей. Ну, у меня есть публикация, у меня есть статьи, у меня есть патенты. Я занимаюсь этим всем делом, понимаете? Диагностика. Это вот то, что, чем я занимаюсь. Я спрашиваю, а ты, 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 кто вообще? Да, вот у меня там Андрей занимается больным смотрит где-то. Но ты говорю, о реабилитации кто тебе будет? Шовка пляс, но занимается реабилитацией. Вот если мне придет сказать, что такое шовка я говорю, что нет вопросов никаких, потому что Почему? это человек, которого знают за рубежом, не только в Украине, не только у нас в области. Это известнейший человек. Еще тогда, в старые в те времена, когда в 90-е годы человек получил огромные инвестиции для того, чтобы сделать специальный центр, по-моему, в селе Рыбыцы. И это было построено, человек ездил в Англию, в Лондон, я сам знаю, как это все было, и учился там. Вот я, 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 я понимаю, реабилитация, человек действительно этим вопросом занимается. Я говорю, может быть, у вас есть еще кто-то такой, -то -то как Шов может быть. Ну так тогда пусть человек принесет и скажет, что извините, вот, пожалуйста, где? Вот возьмет такой, вот, приведет и скажет, вот, вот этот вот профессор, который действительно... И мы возьмем, проведем экспертизу. Консенсус, разговор. Ну, ну не, не знаю, знаю, я по -по пообщаюсь еще. Ну с... просто тут к чему ведется, понимаете? Если по закону, то за... мое Зам... заявление руку, есть, ну, вы обязаны я... его напомнить. На что... Если, допустим, вы переговорите и он решит то, убрать то, свое то, заявление, то, то... то... Как бы это вы это другой, дальше другой, будете идти по... другое. Все, все зависит от него. Я же его не приносил. Я с ним ничего не, а не хочу... говорил. Еще... Нет, то есть вам переговорите между. Попал по большой ошибке. И главное, знаете, говорят, знаете, нужно было очень. Потому попал. А дальше, почему я попал? Потому что людям надо было помогать. А помогать было нечем. Понимаете? А я кроме этого ничего не умею делать. Пришел первый миллионер у нас был. Пришел к нему, говорю, слушай, ну давай купим, это, машину хорошую, 250 тысяч долларов на то, на то время долларов. оно да, мне надо. Я рычагу ударил, он через три часа. В так я говорю, да Киева. Ну, на самолете-то такие вот меньше часа. Но туда же долететь надо. Но люди так вот, это, да, пришлось своими силами сделать вот это вот, вот, бизнес, да а все равно соблюдение помогать, так что я хочу помогать людям, я хочу, чтобы вот это вот работало. Поэтому я ничего снимать не буду. Правильно. Нет, ну, в принципе, не, я, в принципе, так, знаете, вот ваша риторика. С одной стороны, как бы, да, а с другой стороны, если так, это же на коммерческой основе, правильно? Все-таки на коммерческой. И сталкиваясь даже последние вот моменты, что мы покупаем садики, начинаем покупать, понимаете, не хватает. То, в принципе, по большому, если вы коммерческая, берите, откройте в другом месте и делайте, что вы хотите ну, понимаете, А в данном случае так, А вы а дайте, дайте бесплатно Нет, подождите, как это бесплатно? А завтра у нас ну, да появятся появится на... деньги но... Мы можем сделать ремонт Какая-то программа вот. А у нас помещение не будет Да, если вы так считаете Напишите мне, пожалуйста Это в письменной форме И у меня до вас нет ни одного вопроса ну вы напишите. Не, вы подали в заявление а потому, что... на пиновых умовах. Что вы маете на увазе пиновые умовы? От, отсрочка, отсрочка, отсрочка арендной, арендной платы. Да, То есть было... это в ваших пропозициях. Объясняю. мы Смотрите. почему задаем вопрос. Да. Смотрите. Смотрите, берешь миллион гривен, берешь, вкладываешь в ремонт. Правильно? Там я понимаю, что будет еще построить то, покопать то, там сделать то. Правильно? Ну, конечно. О, это я беру, делаю. Вот я же не приватизирую это никогда в жизни помещение. По закону, так, на сегодняшний день, кто у нас закон тут? Все, да? да? да. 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 Вот. Чел, да. да? По закону, не приватизирую. Значит, что деньги я взял, просто взял, вытянул. В этом есть уже первое. Второе. Ну, когда начнется работать, там есть пильга э, для детей. Я же это все указал. Вот. А вы говорите, что у вас когда-то будет? Нет вопросов. Так почему же у вас когда-то не было 20 лет? И сегодня какая у нас ситуация с бюджетом? Я же нельзя сказал. У вас что, предвидится сегодня огромное поступление в городской бюджет именно на детское здравоохранение? Господа, а вы давайте возьмем еще одну комиссию, соберем. Давайте проедем сейчас по всем городским больницам и посмотрим, в каком положении находятся эти люди. городские больницы лучше не ездили. Как это лучше не ездили? А завтра давайте все поедем и посмотрим, где мы возьмем столько денег. Да там не миллион, там ну, миллиарда не, не хватит, господа. Вы же понимаете, вот что это такое. Мы сейчас думаем, вы сейчас говорите о том, что вы хотите пильгу на аренду. Вот те деньги, которые мы ну, сейчас правильно. заработали на аренде, мы могли купить оборудование в больнице, проделать ремонты в те же детских и все. А мы сейчас три года будем терять это финансирование. Но зато потом и получите. Что мы получим? Нормальную ставку. Не нормально? Пилигу? Конечно, та, которая есть, не пиловая, нормально. Не, ну подождите, давайте так. Но, То э есть мы э хотим услышать давай, вот давай. эту пильгу. Что вы хотите? Какую пильгу? Я Вообще хочу... Вообще без аренды три года эксплуатировать помещение. Где деньги, Пят которые дальше? вложены в ремонт? Да, ну мы посчитали, ремонт. Что у на сегодня миллион в ремонт, ребята? Это два спортивных зала. Мы, мы, пришли к выводу. Есть два заявления. Все равно мы не можем. Сейчас это или... принято. Да, или нет? Так подождите, Я а что это да, арендная плата? Это что же две копейки? Можно? А, Можно. а это... нет. Подожди, как вас зовут? Нет, подождите, как вас зовут? Меня зовут Валерий Ильич, а вас как? Верование. Это у меня даже не зубы. Верование Так, подождите, а а да, если есть. мы посчитаем арендную плату, там точно а снова. Она... Да? Давайте посчитаем. Да, давайте посчитаем. Так, реже нет реже вопросов. Никто тоже не собирается, чтобы, а допустим, реже. вот этот миллион вложить, нет, а получить, сэкономить два. Об этом не идет речь, конечно. Ну вот просто разумный подход. Да они, конечно, разумные. Там все равно получается минус. Все равно это идет дотация с моей стороны, это подарок. Все. Ну, ну, вот, я извиняюсь, конечно, это все уже как бы конкретные детали. Сейчас стоит вопрос в том, что на это помещение есть два заявителя. То есть вопрос в чем? Или вы переговорите с представителем, да, это будет один уже дальше вопрос. Или же, если этого не будет, тогда будет дальнейшее уже другой, другой вопрос по-другому. А уже детали, если он снимет, когда это... остается одно ваше И вообще детали не эти надо будет договаривать конкретно. конкретно, и лучше, когда это будут там, специалисты именно по медицинской части, именно с меськой. Извините, ну, вот мы Вот здесь еще. Ну, спасибо. Что -то. Что -то? Моему. Спасибо. Спасибо. Моему. Спасибо. Спасибо. Так, выслушал, да? Второго претендента на это помещение. А, третий же. А еще третий есть, да, уже? Николаевич. Да, пожалуйста. Что хотите. пожалуйста? Присаживайтесь. Не, если хотите, пожалуйста. я... вы пригласили, да? Да. хорошо. я понял, кто-то еще обратился. Да, я впервые, честно слышу, что обратился и... Может, Заява была зарегистрирована только 11 числа, да. Не-не, 11 квитня. Лорис у нас вернемся. Да, нет, у нас Флорис вернется? Это уже недели на три назад. Три недели назад мы выезжали. Молчан выезжал, потом выезжали. Да, а сейчас медсоюз, да? Да? Вот, а да? Просто раз есть зарядки, а, а раз по два А медсоюз знаете, это поликлиника. А он пришел, тоже бизнес-план представляет, что я там буду ставить. Но погоджение он пока еще не надал. Мы ему сказали, что должно быть погоджение в головного Василий Иванович, два претендента да. есть. На на лучший, два. лучший вариант предложили, Валерию. между ними, хай они переговорят. Если Медсоюз снимает, он идет дальше, как один претендент. Если не снимет, то тогда только конкурс. Нельзя. Можно, коллеги, такой вопрос. Медсоюз вообще был там, хоть раз видел, вообще представляет где-то поликлиники, в каком районе. Наш Но наш я наш понимаю, наш. это коммунальная собственность города, за нее кто-то, она оперативно использовании главного врача администрации детской больницы. У, Зашел, где-то он вопрос. походил выведал информацию где-то, но я первый это слышу, просто как неудобно, вам кто-то пришел домой, вас дома нет, вам бы сказали через три дня, а вы знаете, мы ваш сарайчик там покупаем. Я говорю, ну, покупайте, ну как это же, какие-то же есть правила, какие-то есть русские правила, нет, или как? Или что? Просто на данный момент два заявления, наши как бы... Не, правильно, да его право подавать, так даже, это же новость, Василий Иванович пригласил, говорит, есть заявление. Так хорошо, а? А что они не обратились, хотя они посмотрели? Спросите, он вообще видел эту поликлинику, что это там, где она находится в таком районе? Да. И какие предложения, то, что да. он хочет там? Да. В каком состоянии да. Александр Михайлович, да. можно я управлению задам вопрос? <Discoveruß assaultedetiens> да. Э здесь получается юридическая такая какая-то... 15 лет чем-то <acht laisser effort> поликлиника. Там стоит вообще 25 лет. И функционеры. И бассейны, и все возле авангарда. Стадионы, если знаете, четырехэтажные, потом медсанчастки. Отдельный вход, два выхода, все, я не знаю. Если все это заберут, так вообще наоборот, для громады не надо его содержать, отапливать. Наоборот, будет эта польза. Его восстановят, все, и сети, и все. А отопление там в каком состоянии вот на Демьяна Короченко? Оно не в не Нет, оно вообще не функционирует. Ну, но... Ну, может, мы же не включаем его. Мы, там по коридору дети одеваются, как вы были, пробегают, и потому и вопрос, что, ну, вот смысл в отапливать. последний раз когда выделяли финансирование по ремонту? этого здания mm -hmm. этого здания не выделяла ни на что да ни на какие это здание значит мы пять э, лет бассейн, назад я а просил деньги на ремонт все. было около 5 mm -hmm. миллионов около 7 mm -hmm. миллионов по -моему, это там, на этот объект на этот. а на поликлинику периодически <coughs> выделяется мы же там крыша сделана сети отремонтированы укрепляли стену там mm -hmm. в прошлом году плитка отваливалась там ходили наверное видели выезжали что там Реставрировали и отбили, но пока не сделали. Шилов дал это. заключение. Я чтобы понимали, коллеги в э, распоряжении ну, детской больницы 15 отдельно стоящих зданий. Потому что если выделить даже 5 миллионов, ну, то строитель понимает. Что -то, на, 15, по воде, на 15. На труда есть такой бассейн. Есть вызывайте. Мы пока этот вопрос обратим. Да. А вы если не, снимаете, не снимаете. А на следующий вторник я доложу результаты. Нет, но один вопрос, на который никто не дал ответ. Тот человек, который просит взять в аренду, да он видел это здание. И он ну, вы... его хоть раз представляет. Сказал, что видел. Да, а что каким вижу. образом, как он через подвал ну, заходил, через крышу, потому что вот не заходил. Кто ему открывал, кто ходил. Ну давайте, если это же здание громады, и все же громады. Ну как это просто идут, принимает решение, ну так скажешь, без вас, как и без меня, мы же все представляем там громаду. Человек идет. Да, я это буду брать. Ну, надо же хоть зайти посмотреть. Заведующий поликлиника, я говорю официально ему, не открывал, он не заводил. Завхоз не заводил, сторож не заводил, регистратор не заводил. Я впервые сейчас на комиссии это услышал. Каким образом? Хотя а я буду брать в аренду то пустыни, которую я ни разу не видел. Ну, понятно. Комиссия Я их запрошу Вообще раз. А он здесь, нет?